Всем привет! Сегодня приехал в лес пожечь костерок на природе. Красота, погода хорошая. Деревья сегодня все в снегу. Рядом кукурузное поле не скошенное. Много следов вокруг всяких зверей, кабанов, лосей. Это я уже тут натоптал, дрова таскал. Красота. Чуть попозже покажу видео кабанов. Попали сегодня снова на фотоловушку. Недалеко от этого места. Вот рядом кукурузное поле. Все в следах. Вчера шел обильный снег. Немного подзамело. Но все поле буквально истоптано. Приходит сюда рыть. Сейчас пожарю мяска немного. Да поедем домой. Лес здесь достаточно вырубленный, много уже пеньков. Много опять же следов зверей всяких. Кабаны, лоси, зайцы, лиса. И это прямо рядом с деревней. Сейчас покажу дорогу тут красивую. Выхожу на край леса. Здесь такая сказка еловая. Оп. И такая дорожка вот. Сквозь лес идет. Красота. Рядом с деревней прям. Ладно, пойдемте обратно. Приехал в другой лес. Здесь вообще другая картина. Лес свободный. Больше берез, сосен. Ну и осины тоже есть высокие. Как всегда, следы кабанов присутствуют. Рядом с лесом следы лосей. Здесь еще большие карстовые воронки. Там ниже получается лог. Большой очень. Вот какая воронка. Там внизу. Диаметром, наверное, метров 30 на 30. А вот осины высокие. Березы тоже хорошие такие. Вот уже сгнившие есть даже осины. Две стоят. Ходит зверя. Здесь и следы охотников тоже. Лоси, кабаны. Последние дни смотрю за следами, следами, как правильно, не знаю. Вернее, не помню. Вот, кроме лосиных
лисьих, зайчих и кабаньих никаких не видел. Хочется следы рыси увидеть, но пока нету. Всякие барсуки, енотовидные собаки уже спят, медведи. Вот здесь следы лося. Вот он ходил. Не знаю, как давно. Заметенный уже. В общем, продолжаем изучать местную фауну нашу. Mm-hmm.